что там круто? Мама, это я, Данька, которая из Завыга, Арина, это и это. Ну и вот это вот. Вот. И это, сейчас, и это, и он убегает. И короче, и я. Мы сделали костер. Ну, домовуха еще есть, домовуха есть. Кто дальше? Сейчас зажигал. И мы зарывали батарейку. Даня, покажи свою зажигалку. Это точно. Покажи. Вот она. Те. Нет, зажигалку. Не знаю. Он ее взорвал. Ну, значит, Дима, режиссер. И Даня на мой тапок наступил. Несите песка, можете песка натащить, пожалуйста? И Матвей Иванович! Вот у него зафига. И Матвей Иванович! И зафига. Покажи, что на работе. Покажи. И всем пока. Это И короче. Всем пока. Вообще придумала.